Стук в двигателе – не самый приятный звук. Этот звук предупреждает о грядущих расходах и проблемах. В этом видео я вам покажу, как максимально дешево решить эту проблему без супротека в рамках политики этого канала. Открываем моторный отсек. Слышим отчетливый стук. Чтобы определить, что стучит, можно воспользоваться стетоскопом. Ясно, стучит все. Закрываем капот. Залазим в хату. Стук все еще слышен. Нажимаем секретную кнопку, и вот результат. Сердце пламенный мотор, нас качает бомбит шторм. Стук пропал. Для лучшего эффекта можно включить печку и дворники, если они скрипят. Нас качает бомбит шторм. Валканал. Минимум затрат, эффективный результат.